Доброе утро, друзья! Сегодня я хочу с вами поделиться рецептом одного чудо-средства от кашля. Таких средств у меня несколько штук, но вот это для меня самые эффективные. Вот сегодня ночью у меня началась кашель. Я взяла 1 чайную ложку этого средства, немножко рассосала, и я спокойно уснула. А то, когда начинается кашель, невозможно уснуть. Для этого средства нам надо куркумы молотой, 1 столовую ложку. Сейчас возьмем. Вот, 1 столовая ложка куркумы. Все. Потом чайная ложка перца черного. 1 чайную ложку вот. Берем 1 чайную ложку. Без горки. 1 чайная ложка пошла. И 2 столовые ложки меда. Так, я помогу чайной ложкой. И еще одну. И все это перемешиваем. До однородной массы перемешиваем. Вот, это средство уже у нас готово. Вот так вот оставляем. Сейчас еще я вижу следы меда. Так, вот так еще. Чтобы все перемешалось, однородную массу. Вот, это средство у нас готово. Так, сейчас другую ложку я возьму. Чтобы это добро тоже не выбрасывать. Вот столько средства получается. Это надо хранить в шкафу, не в холодильнике. В шкафу я храню, но закрытый. Сейчас я тут ложки уберу. В закрытой посуде только надо держать. Вот так закрываем, и все. Чудо-средство наше готово. Это надо по 1 чайной ложке 2-3 раза в день, когда у вас кашель, применить. Надо рассасывать, и иногда можно даже запивать водой. Если слишком жжет перец, можно запивать водой. Но я рассасываю. Перец я люблю, не боюсь перца. Вот такое чудо-средство. Рекомендую, чтобы все попробовали. Мне очень хорошо помогает. И ингредиенты, все они дома есть у всех. Вот такое чудо-средство.
На этом я заканчиваю свое видео. Всем пока-пока, до свидания.